находимся возле офиса лохотронного агентства по Уманской 35. Это последний их офис, который остался. Профсоюз Захиспрации продолжает бороться с ними. Мы уже закрыли все их не остальные офисы. И закроем и этот, который работает под разными фиктивными названиями, вывесками под фиктивными. Но все же мы с ними боремся, с теми людьми, которые выманивают у приезжих соискателей работы последние деньги оставляет их ни с чем, жить в бараке по 100 человек. Сегодня снова удалось вернуть деньги людям. И мы надеемся, что скоро эти лототрончики, этот последний бастион, Толманская 35, будет закрыт нами, профсоюзом законопроекта, и остальными гражданами, которые пытаются бороться за справедливость в этом мире. Приехали из Грузии. У нас в Грузии такого не бывает. Ну, хорошо, что у вас есть профсоюз. Помогли, вернули обратно на деньги. Спасибо вам. Открой дверь, Андрюша, отдай деньги. Лохотрон, блядь, деньги отдай людям на. Лина, бля, по-хорошему отдай деньги Лохотрон, Последний офис остался у Манска, 35. Закроем эти до осени закроем. Видно мало. давай. давай, давай. Лохотрон. Лохотрон тут. Не отправлю, собрать, а я не с... думаю, что labeled? думают, если не любили, то без копейка, последний копейки, последний. Даже это деньги были, что хотя бы позвонить домой, что сказать, давайте деньги, что хотя бы обратно взяли, в Грузию поехали, что-нибудь. Спасибо. Спасибо. Хорошо, что, что так все закончилось. Спасибо. Удачи, будьте осторожны. Спасибо. В Украине есть всякое. Черный вход у них есть на Уманска 35 на последнем ихнем офисе кидальном.